Здравствуйте, дорогие подписчики. Сегодня у нас вот такое дело. Вот делаем камин. Фальшивый камин получается. Сделанный из гипсокартона. Вот так вот сзади все выглядит. Сделали буквально это все. Каркас ушло где-то 1 час. 1 час работы. Гипсокартон. Вот так вот все это выглядит. У нас получился примерно где-то около где-то 1,5 метра. Такой он высокий, здоровый. Специально делан для садика. Вот так все вот выглядит. Подписываемся, ставим лайки.